Всем привет, друзья! Хотел бы вам записать видео по нашему роботу-пылесосу от компании Samsung. Вот он такой красавчик у нас дома ездит. Ну, интересно, просто люди спрашивают часто на работе, как, что, какие у него характеристики. Часто люди просто приходят, спрашивают, консультируются. Даже при покупке многие продавцы, я думаю, будет полезно посмотреть им вот такой вот небольшой обзор в домашних условиях. Ну, что из интересного, то что эта модель идет SR10M7030WG. Ну, аккумуляторы у него литионные идут. Ну, на сегодняшний день он в пятом элементе стоит 1189. Ну, для сравнения, в 21 веке столько же. То есть по времени уборки где-то в районе часа у этого пылесоса. Батарея 80 Вт, мощность всасывания где-то 10 Вт. Трубощетка по длине у него 288 мм, достаточно широкая. Пылесборник идет на 0,3 литра. У них датчики загрязнения оптические идут, датчики препятствий инфракрасные. Кстати, потом покажу, как он движется по препятствиям. Мобильное приложение также есть, можно через телефон управлять им. Время зарядки в районе 4 часов. Что еще из интересного? Ну, характеристики. Это у него 34 сантиметров ширина, 34,8 сантиметров глубина, высота 9,7 сантиметров, вес 4 килограмма. Просто чтобы под кровать хорошо заезжал, смотрите, чтобы было от 10 сантиметров у вас где-то подъем кровати, чтобы он легко мог туда заехать. Вот такие вот, ребята, дела. Сейчас попробую этой рукой, конечно, не очень удобно, но покажу. Значит, вот здесь у меня стоит видеокамера. Для того, чтобы ориентироваться в пространстве, ориентироваться по потолку. Дальше. Вот здесь есть такая кнопочка. Достается пылесборник. Видите, в рабочем состоянии. Пыль только что с него, грязь, весь мусор вытрусил, чтобы показать, сколько будет после уборки. Здесь у него есть циклонная система заворачивания воздуха, циклон так называемый, который очень хорошо весь мусор собирает в клочья, прям такими вот россыпью сюда собирает, когда очень много грязи. Особенно часто эта грязь проявляется, когда запустите робот-пылесос первый раз после покупки. Мусора это столько много, что вы его просто не замечаете. Дома под кроватью вы его точно никогда не видите. Вот гнездо, где стоит у него пылесборник, отсюда происходит всасывание воздуха. Итак, достали мы, значит, резервуар для сбора пыли. Разбирается очень легко. То есть вот, достали. Кстати, можно мыть под краном, но ни в коем случае не сушить на батарее. Естественным путем, чтобы высох. Вот эта часть дальше разбирается, и все это благополучно высыпается в ведро. Вот такая вот конструкция. Собирается все в обратном порядке. Ставим ее на место и захлопываем. Видите, пылесос уже сразу нажался на уборку. Вот у него есть, значит, кнопочки на дисплее. Это, значит, старт-пауза, как видно, да? Это справка робота на базу, если он вам надоел. И это точная уборка. Вращательными движениями от одной точки он начинает раскручиваться. То есть это если мусор у вас, допустим, идет где-то локально. То есть он приехал, убрал и все. Очень хорошая опция. Далее, что находится в пылесосе сзади, то есть под ним. То есть это достаточно высокие колеса. То есть позволяет им преодолевать очень большие пороги. Ну, то есть официально в районе до 2 сантиметров. Но мне кажется, он может и больше. Плюс в чем у него идет такая вот большая турбощетка 288 миллиметров. То есть опять же снять, почистить очень просто, никаких проблем не составит. Здесь стоит вот такая вот щетка, то есть чистится легко. Если нужно какие-то длинные волосы либо еще что-то, можно срезать ножницами. В принципе, никаких проблем. Все вставляется на место, собирается легко. Здесь же у него еще из интересного стоит, сейчас покажу, вот такой вот красный язычок.
на всю длину. Когда подъезжает он к плинтусу, он вытаскивается и подтягивает мусор под себя. И, естественно, потом собирается. Вот такие вот дела. Ну и здесь кнопочка включения-выключения. В комплект еще с этим пылесосом идет вот такой вот пульт дистанционного управления. Кстати, очень удобно. Здесь стоят две батарейки. Управление прям интуитивно. Старт-стоп, правый-левый можно управлять самостоятельно. Даже есть такие моменты, пробовал тестировать. Если высоковорстный ковер лежит, и он иногда ленится на него заезжать, потому что многие продавцы, которые не сталкивались с эксплуатацией данного пылесоса в домашних условиях, говорят, что он на высокий ворс не заезжает. Неправда, ребят. Можно войти в режим ручного управления, и поедет он как миленький. Проверено. Попробую показать вам тоже этот момент. Ну, здесь управление по мощности можно выбирать. Опять же, отправка домой. Наводить его на время уборки. Кнопки есть. И кнопка включения-выключения. Ну, как правило, с этой кнопки начинает он сразу стартовать. Вот так вот выглядит робот-пылесос на зарядке. Идет индикация, то, что он заряжается. База подключается в розетку. И, в принципе, все. Они друг друга видят. Кстати, попробую поставить еще на него камеру GoPro 5 Station. Проверим его, как он видит, допустим, со стороны самого пылесоса. Насколько это, в принципе, будет интересно. Попробуем. Ну и сейчас запустим, проверим, сколько все-таки он нас собирает. Видите, пылесборник у нас пустой. Но убирал он вчера. Поэтому не думаю, что будет прям вау. Ну все может быть по улице, знаете, как у нас погода, да, на улице. Грязно, поэтому может что-то и принесли для его работы. Ну вот, смотрите, то есть могу запустить его как самостоятельно, да, с кнопки выключения, так и с пульта. Вот происходит такой момент. То есть у нас индикатор показывает о планограмме уборки. То есть видите, он едет сразу убирать, ориентируясь по потоку. То есть он определяет, где он еще, кстати, вчера было, где не было. У него еще есть такие моменты. То есть также мы можем добавить, ну я вообще не пользуюсь, в принципе, в основном он едет на ламинате, поэтому, в принципе, второй турборежим, я думаю, ему, в принципе, не нужен. Поэтому убираем. Поехал убирать. Итак, смотрите, подъезжает к плинтусу. Высовывает свой язычок, подтянул, мусор забрал. Вот, допустим, подъезжает робот к высоковорстному ковру, да? Вот это считается высоковорстный ковер для него. То есть вот, мы, в принципе, переключаемся в режим ручного управления автоматически. Если прямо надо его почистить. И едем на ковер. Вот, поехал наш робот. Видите? Никаких проблем. Все, задача выполнена. Вот я им управляю. На ковре, в принципе, можем его оставить. Он будет выполнять свою задачу. Вот обратите внимание, какую высоту, в принципе, робот-пылесос будет сейчас у нас покорять. В принципе, видите, переход идет от ламината к плитке. То есть достаточно высоко для него будет. Но посмотрим, как он с этой задачей справится. Задача выполнена. Итак, вернулся наш пылесос на базу. Вот видите, что у него в контейнере находится. Это находится мусор. Это находится мелкодисперсная грязь, которую вы обычным пылесосом можете не заметить и не убирать. Он же автономно проехал, посмотрел, полазил под кроватями. Со спальни он, кстати, приезжал. Вот, посмотрите, что у него находится внутри. Причем убирал он на кухню, вообще не заезжал сегодня. Решил, что ему там делать нечего. То есть вот, видите? Сейчас еще поближе попробую показать, если видно будет хорошо.
вот. Вот. Это то, что он проехал, когда в квартире просто чисто. Вот. То есть вчера он убирал. И убрал сегодня. Просто обычные хозяйки каждый день пылесос не достают убирать. Это время. Вот, видите? А у нашего пылесоса время на это есть всегда. Так что думайте, решайте, но советую все-таки иметь такого друга у себя дома обязательно. Особенно к аллергии на пыль, на все это очень хорошая вещь. Так что подписывайтесь, кому понравилось. Ставьте лайки, пишите комментарии. Будет желание еще что-нибудь снимем. Благо техники у нас много разной, интересной. Так что всем пока.